добрый старый парк Металлурга. Это я здесь увидела 9 мая самое первое поздравление от хора. Это был наш шенкенский хор ветеранов. Смотрим. Люди мира, на минуту встаньте, встаньте. Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон. Это раздается в ужнем вальде, вальде. Колокольный звон, колокольный звон. Это возродилось и окрепло в медном гуле праведная кровь. Это жертвы ушли из пепла и восстали вновь, и восстали вновь, и восстали, и восстали, и восстали вновь, и восстали. Тысяч наживо сожженных, сожженных, строится, строится, сиренью к ряду ряд. Интернациональные колонны, колонны, с нами говорят, с нами говорят. Слышите громовые раскаты, это не гроза, не ураган. Это ветром атомным объяты, стонет океан, тихий океан. Это стонет, тихий океан. Это стонет, это стонет, тихий океан. Города Чимкента, поздравляем вас с таким великим, великим, великим праздником, с Днем Победы. Хотим вам пожелать, чтоб никогда над нашим городом Чимкентом не было никакой войны в нашем городе, чтобы вы жили мирно, счастливо. Давайте нести достойно память наших предков. Никогда не будем ругаться, ссориться, жить в мире, в дружбе, все народы нашего родного города Шымкента. С праздником, дорогие жители города Шымкента! Синенький скромный платочек, маму с опущенных плеч, как говорил, то не забудешь радостных ласковых встреч. Паролем ночной мы распрощались с тобой. Нет прежних мучек, где ты платочек, милый, желанный, родной. Все простилось, наступил.
встретила славная фронтовая семья. Всюду были товарищи, всюду были друзья. А забытая улица, а забыта не мог. Где ж ты, девушка милая, где ж ты, мой огонек? Помните навек, что в сражениях каждую минуту, да, буквально каждую минуту погибало 10 человек. Как понять и как осмыслить это? 10 крепких, бодрых, молодых, полных веры, радости и света, и живых, отчаянно живых. И неплохо бы каждому из нас, а ведь есть душа, наверное, в каждом, вспомнить вдруг о чем-то очень важном, самом нужном, может быть, сейчас. И сметя все мелкое и пустое, скинув скуку, черствость или лень, вспомнить вдруг о том, какой ценою куплен был наш каждый мирный день. И судьбу замешивая круто, чтоб любить, сражаться и мечтать, чем была оплачена минута. Каждая и прикаждая минута. Смеем ли мы это забывать? И шагая за высокой новью, помните о том, что всякий час вечно смотрят с верой и любовью вслед вам те, кто жил во имя вас. Над широким, над полем зори рано встают. Золотое раздолье вольно дышится тут. Я люблю свою землю, родные края. Земля моя радость, земля моя радость, любимая песня моя. Покрывались закаты черным дымом в бою, укрывали солдаты грудью землю свою. Когда наводит грусть в желтые дожди, жди, когда снега метут, жди, когда жара, жди, когда других не ждут, позабыв вчера, жди, когда из дальних мест писем не придет, жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзьям станут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино. Запомин души, жди. И с ними заодно выпить не спеши. Жди меня,
И я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. На рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: стань над рекою, зорьки летние встречай. Раскол я выиграл, зеленый свистом. Я влюбленный и смущенный пред тобой. Влюблен зеленый, как лен кудрявый. День победы, день победы.
Yeah.